Класс. О! Нинка, и с другой стороны. Вообще. Вон там, смотрите, какие мешочки. Вау, как красиво там. Да? Здесь первый раз вижу. Ага, слушай, как на катерах еще. Они приученные, наверное, жить. Да. Да, я уж там поснимала. Какие мама дорогая, смотри, какие хаотичные. Жик-жик. Как придумает? Это профессионал. Вон кругляшки пошли. Сердечки сейчас будут. Ой.